Привет всем! В этом видео я вам покажу, как я делаю торт из эклеров, из сливочным кремом с маскарпоне под шоколадом. Сначала нам нужно сделать эклеры. Очень хорошее видео у меня есть на канале, где я объясняю поэтапно, шаг за шагом, как сделать эклеры, и они всегда получаются. Первым делом в муку добавить соль, потом в каструлю налить воду, добавить масло и довести до кипения. Только закипело. Выключить огонь и одним махом добавить муку. Сразу все хорошо размешать. Когда все размешалось хорошо, включить огонь и на огне довести до готовности. Где-то минут 5 нужно непрерывно мешать, пока не выкатается вот такой шар. После этого убираем из огня, оставить тесто, чтобы остыло. Так, чтобы вы могли потрогать пальцем тесто. Вводим яйца. В отдельную мисочку разбиваем по одному яйцу и добавляем в тесто. Сразу размешиваем. Не добавлять следующее яйцо, пока первое полностью не впиталось в тесто. И так нужно вмесить все три яйца. Я еще раз повторяю, у меня есть очень хорошее видео, как сделать эклеры на канале поэтапно, шаг за шагом. Тесто должно получиться вот такой консистенции. Выложить тесто в кулинарный мешок. Высадить эклеры. На кончике эклеров нужно положить по одной капельке воды и выпекать. Для крема нам нужно сливки, сахар, маскарпоны и ваниль. Все ингредиенты есть в описании под видео или остановите видео и прочитайте. Сначала нужно взбить немножко сливки. Потом добавить сахар и взбить из сахаром. Сливки как обычно. Когда сливки уже сбились, смотрите, не перебейте, чтобы не вышел сыр или масло из сливок. Добавить сыр маскарпоне, ванилин и перемешать все хорошо. Вот вам и крем. Этот крем мне очень нравится. Он быстро готовится и очень вкусный. Выложить в кулинарный мешок крем. ножиком делаем небольшую дырочку, надрез и кулинарным мешком наполняем. Сейчас нужно приготовить шоколадную глазурь, но не очень густую. Эклеры лучше убрать в холодильник, пока готовится шоколадная глазурь. Все ингредиенты есть в описании под видео, или остановите видео и прочитайте. Сначала нужно разогреть очень хорошо сливки, но не дать им закипеть. Потом в одну посуду смешиваем шоколад какао и сахар заливаем горячими сливками добавить масло сливочное и все хорошо перемешать так чтобы шоколад полностью растопился если у вас получается слишком редкий шоколад, значит, его нужно довести до загустения немножко на водяной бане. Каждый эклер нужно смочить в шоколаде и выложить башенькой. Потом украсить оставшимся кремом и готово. Это очень вкусный торт. Его просто приготовить. Всем желаю здоровья, удачи. Смотрите мои другие видео. Комментируйте. Пока.